Последние полгода жизнь Ольги Деминой проходит по одинаковому маршруту. Квартира, магазин, следственный изолятор. В СИЗО в ожидании суда находятся двое ее сыновей Антон и Сергей, которых обвиняют во взрыве храма. Каждую неделю Ольга Николаевна собирает им новую передачу. Харчай, крупы, всякие там кофе, масло, сигареты, ну там еще вон, приправы. Антону Дюмину 25 лет. Из них 13 он прослужил по намарем в запорожских храмах. Его брату Сергею 33 года. Он мастер спорта по легкой атлетике. Поводом для их задержания послужила версия о том, что несколько лет назад у Антона был конфликт со священниками. И на этой почве он решился на жестокую месть. В квартире, где, по мнению сотрудников милиции, могли быть найдены серьезные улики, был проведен тщательный обыск. Милиция два дня делала обыск. Здесь все перерыли до горы ногами, все перерыто. Даже на кухне я зашла в ведре, в мусорном ведре в мусорные бумажечки, там все мне страшно стало. Сидит троица в этих бумажечках. Как говорит Галина Афанасьевна, милиция никаких улик не нашла. Между тем была выдвинута версия, что взрывное устройство братья приобрели на стороне. И так как на допросах они во всем признались, дело закрыли и направили в суд. Но по словам Ольги Дюмины на ее сыновей оказывалось давление, после которого они признались в совершении этого преступления. На исповедь к ним приходил отец Виктор. После того, как он вышел от них, он плакал увидел, как вот Антошка положил ручку и говорит, я клянусь самым святым, своей мамой, мы этого не делали. Он просил прощения только за одну, за то, что он не выдержал тех испытаний, которые в милиции вот были, когда им угрожали, когда их били, когда Антону говорили, что если ты не напишешь явку с повинной, мы твою маму привезем сюда и будем делать с мамой то же самое. Он говорит, мне пришлось оговорить себя и своего брата. Он только за это просит прощения. Ольга Демина говорит, что средневековые методы дознания применялись и к старшему сыну Сергею. Сережу били. Сережу очень сильно били. Били так, что он теряет зрение. У него было стопроцентное зрение. Теперь он на один глаз он практически не видит, на второй теряет зрение. Оперативность правоохранительных органов многие связывают с требованием президента Украины раскрыть это преступление в недельный срок. Это искренне удивило экс-прокурора Запорожской области Александра Шацкого. Само ну, вот, поручение или приказ президента раскрыть это преступление в очень короткий срок, это, ну, это, скажем, не вяжется ни с какой моралью. Милиция, как всегда, взяла под козырек, сказала, есть, будет сделано, и сделали. Ведь сомнение в том, что обвиняемые в совершении этого преступления действительно совершили это преступление, не только у меня, у родственников, их знакомых, у прессы, у народных депутатов есть большие сомнения, что они это совершили. Виновных нашли и арестовали в рекордно короткие сроки. Но, по мнению Александра Шацкого, никто так и не ответил на главный вопрос. Я опять э, сужу из своего опыта э, следственно-прокурорского и из той информации, которую я подчеркнул из средств массовой информации, э, я бы проверил бы на причастность к этому преступлению тех людей, кому это выгодно. Задаться вопросом действительно, кому это выгодно. Думаю, что расчет был на то, что эти деньги были выделены московским патриархатом и государством, ну, скажем так, в лице президента и кабинетов министров. Ведь надо исходить из того, что подобран и сам момент взрыва, приезд Кирилла, руководителя Московского патриархата, который в Украине принимался на высшем государственном уровне. То есть такое резонансное преступление, как разрушение церкви, я думаю, организаторы, если моя версия... Ну правильно, организаторы этого преступления рассчитывали на то, что денег бы на отстройку или постройку новой церкви поступили бы из двух источников. На данный момент по делу о взрыве в храме проходят три человека. Помимо братьев Деминых, это еще один служитель церкви Евгений Федорченко. Родителям обвиняемых остается надеяться на профессионализм адвокатов. Со слова адвокатов, опять же, там бред, просто полный бред. Там нет никаких доказательств, никаких улик против моих детей нет, против Жени. Там явно все сфабриковано, сфальсифицировано. Я не знаю, как они собираются в суде это все доказывать. Это было все подготовлено. Но они нашли слабых, самых таких. Ага, две женщины. А что они могут сделать? Вот мы заберем, а эти сдадутся, а мы не сдадимся. Мы не сдадимся. Нет, мы будем за своих внуков и за, за детей мы будем стоять. На смерть даже стоять, но мы докажем, что дети не виноваты ни в чем. На днях следственный изолятор посетил архиепископ Запорожский Мелитопольский Лука. За его стенами он встретился с теми, кого правоохранительные органы считают виновниками трагедии. Они мне исповедовались, тайна исповеди не разглашается. Я прошу лишь одного – милосердия Божия. Я прошу, чтобы Господь разумил всех тех, кто причастен к этому делу и сделал свой суд Божий. Господь наш Иисус Христос. А суд человеческий прислушался к своему сердцу, к своему разуму, к своей совести. Второе заседание по делу о взрыве в Святопокровском храме должно состояться в стенах Жафневого районного суда в пятницу 14 января.